Всем привет! И в сегодняшнем видео я вам предлагаю связать вот такую маленькую пчелку. Ее можно использовать, например, как брелок или для украшения чего-либо. На моем канале скоро выйдет мастер-класс, где нам эта пчелка пригодится. Поэтому давайте сегодня ее свяжем. Итак, чтобы связать пчелку, нам понадобится немного материалов. Пряжа двух цветов, желтый, черный, крючок номер 2. Дальше ножницы, немного наполнителя и иголка для того, чтобы выжать глазки и закрыть отверстие. На этом у нас все. Давайте приступать. Ах да, чуть не забыла. Нам понадобится немного белого для того, чтобы сделать крылья нашей пчелки. На этом теперь точно все. Берем желтый цвет, начинать будем с него. Здесь есть единственная сложность, что мы будем менять цвета, но на самом деле все просто. Начинаем мы с кольца амигуруми. Как всегда, вяжем кольцо амигуруми. В него провязываем 6 столбиков без накида. Кто не умеет вязать кольцо амигуруми, в правом верхнем углу, пожалуйста, найдете видео. Точно там же вы найдете видео по вязанию столбиков без накида, которые я сейчас вяжу. 2, 3, 4, 5 и, собственно, 6. Тянем за кончик, затягиваем кольцо. В первую петлю делаю соединительный столбик. Получилось кольцо амигуруми. Вяжем второй ряд, прибавка в каждую петлю. Всего 12 столбиков без накида. Прибавка это 2 столбика без накида в одну петлю. 1, 2. Следующую 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Итак, мы провязали с вами 2 ряда. Рекомендую подтянуть нить и отрезать ее, чтобы она не мешалась. Для вашего удобства. Следующий ряд мы вяжем без изменений. 12 столбиков без накида по кругу. Вы провязали ряд. Подготовьте, пожалуйста, черную пряжу. Смотрите, для того, чтобы поменять цвет и было красиво, мы с вами делаем так. Убираем крючок из петли, тянем за нашу рабочую нить, остается 2 петли. Вводим крючок в 2 петли, протягиваем нашу черную нить через 2 петли и подтягиваем все кончики. Теперь наша основная нить черного цвета. И, соответственно, мы с вами продолжаем вязать. Нить желтого цвета мы не отрезаем. Так будет намного удобнее. Кончик кладем сверху, чтобы он провязался. По кругу вяжем 12 столбиков без накида. Я выверну изделие, так будет удобно, потому что оно уже завернулось. Так, провязали черным цветом 12 столбиков без накида. Снова я вынимаю крючок, делаю вот таким образом 2 петли. И теперь вот у вас нить уже есть. Вы вводите желтую, подтягиваете все. И 2 ряда мы провязываем желтым цветом.
Провязали, снова меняем цвет на черный. Вяжем также 12 столбиков без накида. Я не довязываю, меняю цвет на желтый. Отрезаем черную нить. Хвостик спрячем вовнутрь. Теперь делаем 6 убавок. Убавки делаются за передние полупетли. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Итак, теперь я отрезаю нить, оставляю длинный конец для пришивания и вот эту черную коротенькую ниточку спрячу вовнутрь. Теперь нам необходимо набить нашу пчелку. Для этого берем наполнитель и потихоньку набиваем. Сейчас мы будем закрывать отверстие, проходимся по передним полупетлям, мы под них будем заводить иглу. У нас наша нить, которую мы оставляли для пришивания. Мы заводим иглу под переднюю полупетлю. И так проходимся по каждой петельке. Не за целую, а за переднюю часть петли. Можно пройти 3-4 петли, можно пройти все. И так ваше отверстие затянется. Так, 3. Вот я попробую пройти 4 петли. Теперь тяну. Отверстие прекрасно затянулось. Все, что нужно сделать, ввожу иглу в другом месте. Еще раз тяну, поправляю. Делаю закрепительный узелок. Затягиваю. Снова провожу иглу, вывожу в другом месте. Тяну, разравниваю и отрезаю нить. На этом туловище пчелки готово. Переходим к вязанию крылышек. Для крылышек берем белую пряжу, начинаем с вязания кольца амигуруми. В кольцо амигуруми провязываем 4 столбика без накида. Затягиваем кольцо. Делаем соединительную петлю. Теперь наша задача удвоить количество петель. Сейчас их 4, мы делаем 8, прибавка в каждую петлю.
Теперь мы складываем деталь пополам и провязываем насквозь. Отрезаем нить, оставляя длинный конец для пришивания. Вяжем вторую точно такую же деталь. После того, как вы связали 2 крылышка, необходимо их пришить к нашей пчелке. Для этого беру крылышко, нитка уже в иголке. Все, что я делаю, размещаю крылышко по центру. Можно посмотреть, чтобы все было ровно, и пришиваю. Все, что осталось сделать, это вышить глазки нашей пчелки. Для этого я беру черную нить, делаю ее в иглу. Что мы будем делать? На конце нити у вас нет узелка. Вы вводите иглу, протягиваете, оставляете кончик и старайтесь сформировать глазки. Вот такая палочка у нас, это один глазик. Смотрите, я ввожу сейчас свою иглу вот сюда и вывожу ее там, где у меня игла входила, там, где вот этот хвостик. Видите? Таким образом. Подтягиваю. Смотрите, у моей пчелки появилось 2 глазика. Вообще это дело вкуса. Вы можете не добавлять глазки своей пчелки. Или вы можете добавить их прямые. Или вы можете добавить их треугольником. Кто как хочет. Мне захотелось этой пчелке сделать вот такие глазки. Теперь все, что нам нужно, иглу я убираю. Я делаю здесь узелочек. Внимательно узелочек делаем. Затягиваем. И все, что нам нужно, вот эти ниточки спрятать. Обычно я делаю это вот так. Смотрите, беру крючок, вывожу, подхватываю нить и вывожу там, где я ввела крючок. Теперь беру ножницы, нить обрезаю. Таким образом все будет держаться. Ну что ж, а на этом у меня сегодня все. Вот такая пчелка у меня получилась. Пишите, пожалуйста, в комментариях, что бы вы хотели связать в следующем видео. Не забывайте подписываться на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы вам приходили уведомления о новых роликах. Лайк этому видео. А мы увидимся с вами уже в следующем мастер-классе. Всем пока!